Подождите, у вас что-то увеличено, как-то надо зум. зум. Уменьш... нажимать Да, да, ну-ка уменьшать. Не, это приближает. Так, все. Все, вот это так она и будет. Все. Вот, Обрати... тут... обратите внимание. Домик. Супер домик, который сегодня доставлен из города Омска. Поставлен на место, где он будет стоять, где будет помогать будущему Асграду новому это будет я не знаю как называться деревня тороповская рубликовская деревня по тороповски будет по-другому ее никак не назовешь вот так был доставлен вот туда я показываю там трасса которая идет если мы говорим влево влево то эта дорога пошла на казахстан на казахстан на нет как у нас на нет, это как черлак, дорога на черлак, а это пошла дорога в сторону города. Вот оттуда мы привезли, вот так заехали. Вот это участки пойдут вот в эту сторону, будут вот так располагаться вот туда. Вот и угол, угол будущих садов. Вот стоит домик хозяйственный, который будет использоваться для будущего строительства. Что в нем будет храниться? Обедать в нем будем, кухня в нем будет. В нем, в нем шикарный холодильник внутри стоит. Зачем, я не знаю. И кондиционер стоит. Зачем, я не знаю. Но стоит. Говорят, работающий. Вот. Вот, вот так. Вот так он выглядит. Вот так шла разгрузка. Вот так мы его поставили. Вымерили вертикально. С Александром Жмакиным мы это все устанавливали. Стоит замечательно. У него есть, у него есть окно которая сейчас закрыта. Я почему-то его поставил в сторону дороги. Почему, не знаю. Вот оно открывается, и можно видеть, будет вид. Это вид на... И... А, -а, а, это вид на Иртыш сделан. Вот у нас в левую сторону, то есть он смотрит на Иртыш. Вот. А э к кондиционер смотрит строго на юг. Вот так мы сделали сегодня минимальную работу, заложили первый камень в будущее строительство поселения Рублик города Омска. Ура! Поставили первый домик. Да, поставили первый домик в поселении Рублик город Омск.